И всем привет! И меня зовут Владимир. И, короче, ребят, у меня сегодня день рождения, вы знаете. Короче, ребята, если что, поздравьте меня на день рождения в комментариях. Я потом вам обрадуюсь и прочитаю обязательно. Ну и, короче, мы сегодня уже снимаем ролик про складную клавиатуру, которую мне подарили на день рождения. Вот, короче. Вот эта клавиатура называется вот это вот с тачпадом, вот это называется B033. Ну что, короче, обязательно ставьте лайки. Ну а перед тем, как я буду снимать обзор, подпишитесь на канал. Все, погнали. Итак, начало смотрим про мою клавиатуру. Вот видите, здесь упаковка. Короче, видите, здесь со стороны видите, можно здесь даже включать и поставить на зарядку. А, кстати, ребята, если у меня же сегодня день рождения, мне исполнился 13 лет, понимаете? Вот теперь я уже стал взрослым и старшим. Так, вот видите, здесь уже подключать только видите, планшетом, телефоном и ноутбуком. Да, понимаете, вот. Так, вы видите, какая клавиатура, она даже серая, вот грей. Так, вот видите, здесь написано так, Made in China, это в Китае сделано. Ладно, ну что, начинаем распаковку. Блин, да где тут ее открыть? А, так, вот здесь, короче, открывается. Сейчас. Так, опа, есть контакт. Ну-ка, давайте-ка. Вот это да. Так, пока сейчас. Так, вот. Это та же самая, которая я и все это видел. Ладно, пока что уберем с стороны, чтобы ничего не видеть. Так, теперь давайте посмотрим на вот этот вот комплект. Что там у нас? Так, блин, как ее открыть? А, так... Ты что ж такое-то? Ладно. Сейчас мы разберемся, как это откроется. Так. Сейчас. Ладно, вы 15 минут подождите, разберусь, как это... Ну все, уже разобрался, как открыть. Вот. Так, и давайте посмотрим, что там у нас. Ну-ка. О, это вот это уже от зарядки. Она вот эти вот зарядки присоединяется к этому. Представляете? Ладно, короче, не будем обращать на это внимание. Так. Вот, посмотрите на этот блок зарядки. Так вот это представьте на внимание на опрос. Конечно же, он такой крутой, чем я думал. Так, так, сейчас откроем. Так, распутаем ее сейчас. Вот, зарядка Type-C. Вот, нормально. Ну что ж, ребята, теперь настало посмотреть на ту самую клавиатуру, которую я его видел. Но перед тем, как мы посмотрим на начало, нужно вот эти прочитать. Блин, тут все на китайском написано, я это не понимаю. Так. Так, что тут у нас? Так, сейчас мы его достанем, короче. Вот, это та же самая вот конструкция, которую я думал, с тачпадом. Итак, продолжаем смотреть. Ну, вот, короче, вот видите, такой вот с тачпадом, ну, это очень серьезно, вот.
Там даже можно все это делать, там и все такое, все дела. Можно вот эти повернуть стрелочки вот туда и так далее. Ладно, все, короче, не терпится уже посмотреть на эту самую клавиатуру, которую я его хотел. Так, сейчас мы... Так, вот так. Все. Ну что ж, настало посмотреть клавиатуру. Готовы? На счет 3. Так, вот. Все готово уже. Давайте раз, два. Видели? Вы просто посмотрите, как это уже выглядит. Это она вот такая вот комплекция с клавиатурой. Вот только вот это вот такой вот средний. Вы просто посмотрите, это все идеально. Вот, видите, только все что-то на английском написано. Вот, только надо купить наклейку для клавиатуры, чтобы можно ее воспользоваться. А, кстати, давайте протестим ее на планшете. Так, вот у нас планшет. Сейчас мы его затестим. Так. Так, все, вот у нас планшет готов. И так, все отодвигаем. И так, клавиатура. Вот, видите? Вы видите, ребята, смотрите, это как ноутбук, реально. Так, ну-ка, можно вот так напечатать и все такое. Так, все, давайте ее подключим к Bluetooth. А, блин, кстати, забыл кое-что включить. Так. Так. Ну все. Так, сейчас мы включим ее. Так, вот. Так, нет. О, Bluetooth Keyboard. Так. О, добавить. Ну все, Bluetooth Keyboard готов. Так, давайте его как ноутбук воспользуемся. Ну-ка. Вау, видите? Блин, да как ее повернуть? Так. Блин, что-то непонятно с клавишем, ну, ладно, зато и там... А, кстати, блин, забыл, так... Блин, да как ее повернуть? Вы можете... Ладно, если вы уже разбираетесь, как это работает, то помогите мне это. Кто это? Вообще не разбираюсь, как это делается. Так, сейчас мы разберемся, как это делается. Блин, да как ее повернуть-то? Ладно, сейчас вернем обратно. Так, ну-ка. Магия! Вы представьте, магия. Вот. Щас, вот, видите, зажимаем. Ну, давай. Вот зажимаем и вот так, давайте. Просто можно 2 раза с тачпадом делать и все. Так, давайте в Телеграме, давайте посмотрим. Так, вот, стилус прикреплено. Так, давайте что-нибудь напишем с избранным. Так.
О, вот здесь. Так, давайте, погнали. Так, печатаем. Видали? Можно вот так напечатать и вот и все. Видели? Жестоко работает. Так, как ты... А как и здесь поменять язык? Так. Так вот, option может поменяет язык, наверное. Так, давайте язык на русский. А, здесь только уже на английском. На русский не делается. Можно зато играть в игры на этом вот компьютере. Ну, то есть на планшет-компьютере. Так, вот единственное управление тачпэдом, ну вот, это как мышка. Мышка, но не особенностей. Так, вот, давайте какую-нибудь напишем. Так, вот. Вот видите логотип Вова. Так, ну давайте сейчас мы для вас кое-что напишем. Или, о, можно вот стилусом. Ну, ладно. Жалко, что... Ну ладно, ничего страшного. Так, ну давайте сперва кое-что напишу. Так, ладно. Так, сейчас подожди. Вот, ребята, здесь есть слово «подпишись». Вот это на английском subscribe. Если вы еще не подписаны, то подпишитесь, пожалуйста. И мы для вас очень стараемся. Кстати, здесь и вот здесь пробел еще делает, и здесь пробел. Ладно. Ну, ты как трубахи, я понимаю. Ты, блин, а как здесь выйти? Все, здесь на Enter. Блин, не здесь. Блин, блин, как здесь выйти? Блин, да что ж такое-то? Мне никак выйти не получается. Тогда, может, на Shift, может, выйти надо. Так, а может, на команд? Так. Блин, ну ладно, сейчас я разберусь, как выйти отсюда. Так. О, все, теперь уже вышел. Ладно, давайте, если у нас уже клавиатура есть, то давайте сейчас мы в какую-нибудь игру сыграем, но, например, в Roblox. Давайте в Roblox. Это уже вообще идеально. Так, отправлять уведомления. Так и что? Так, давайте... Блин, вообще не понимаю, как отсюда поднять. Так, блин, ну... Так, а может в чартс надо зайти? Так, в чат зашли. Так, ну-ка, опа. Так, блин, ну, блин, а как здесь поднять? Ладно. Ладно, сейчас мы разберемся. Так, ну, давайте сейчас какую-нибудь игру сыграем. Ладно, здесь только действует это.
Ну ладно, хорошо. Вот продолжить игру. Давайте с какими продолжим? Так, во что можно играть? Так, так, о, Брукхевен есть. Если что, если это вы хотите, если что, и вы хотите снять это про это, а кстати, ребята, как вам идея там снять ролик про это в Roblox Брукхевене? А как вам такая идея? Ответьте в комментариях. Я потом почитаю обязательно. Так, ну а сейчас... Так, в какой сыграем? Так, Сигма Бой есть. Так, о, Спрунки. Давайте сейчас... Нет, ну это нет времени у нас на Спрунки. О, давайте вот этот. Все запускаем. Все, вроде бы все получилось. Так, так, значит... Так, угу, вот так. Так, блин, а как... Да как здесь управлять тачпадом? Я вообще какая не разбираюсь там. Блин, меня кто-то убивает. Ладно. Так, блин, ну что ж такое-то? Да блин, какая-то отстойная игра, по-любому. Вот этот... Мне что-то с тачпадом плохо управлять с Роблоксом, ну то есть с игрой. Но мышкой удобно управлять. Ладно. Блин. А так уже все равно. За такое... А, кстати, вот если у нас клавиатура, то давайте спрунки сыграем. Так. Так, так, сейчас напишем. Так, опа, нашел. Так, так, вот. Блин, ну как это управлять с тачпадом? Вообще не разбирается. Так, вот. А теперь мы уже зашли вот в игру. И вот... Так, вот этот выберем. По сути. Вот все, вот, мы на планшете, как ноутбуке. Так, вот, мы уже разобрались, как... Давайте сейчас разберемся, как с клавиатурой играть. Ну, у нас здесь стоит клавиатура. Теперь давайте его какую-нибудь выберем в струнки. Так, вот, выбрал и сюда. Вот видите сразу то, что не можно. Так, видели? Прям сразу же из того, так немного было времени. Видели? Барабаном. Так, вот этот... Кстати,
А, кстати, ребята, вот этого, как его, вот этого барабана его звали, вот этого Спрунки, блин, даже и не помню, как его звали. Если вы знаете, как его зовут, ответьте в комментариях. Я потом почитаю. Все. Вот, выставили еще один. Вот и все теперь. Вот этого ведро челика. Видели с глазы из одних сторон. Так, ладно, дальше погнали. Ладно, но я только не имею вопрос, что это за черный такой. Ладно, давайте вот поставим этого черного и разберемся. Ну-ка. Офигеть. Вот это да. Вот это, короче, конечно. Ладно. Составляем еще один. А, видали? Вот этот сразу. Ты говорил, и все. Смотрите, гром будет. Так, теперь барабана. Видите, они вот эту барабана уже кусочек разделился. И все. Так, теперь вот этого растению Венерию. Видели, у него вот такие же глаза, вот как улитки. Так, давайте вот так подвинем, чтобы удобно было. А, видали? Ладно, сейчас мы еще кого-нибудь выберем. Блин, что-то тачпад уже слишком маленький. Ну, китайская вещь, ну, это, ну, немного по-другому. Блин. Опа. Так, теперь, блин. Вот. Вот это да. Они вообще с ума сходят, реально. Ничего поставить не могу. Видите, у солнца реально стоит один глаз и все. Так, теперь вот этого фиолетового. Видели? Вот это что-то такое прям. Так, теперь миссинг, реально. Строили прям полный миссинг. А вот этот Саймон, что он вообще реально с ума сходит. Ладно, погнали дальше. Так, теперь вот этого Тюниза. Так. Вот этого поставим. О, вот это одна башка стрельнутая. Реально. А вот это что? Мистером компьютером. Так, теперь давайте вот все поставим. Ой, ребята. Ладно, все уже, с клавиатурой уже закончили. Ну все, теперь уже нам это, пора нам заканчивать этот ролик.
Да вот, ребята, вот это вообще интересная клавиатура. Обязательно пользуйтесь ее когда-нибудь. Так, а мы его... Так, а мы его вот выключаем. Ну все, вот такая вот интересная клавиатура у нас. И на обзоре еще есть. Ладно, если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Ну и, конечно же, вот подписывайтесь на канал. Сейчас я вам напишу. Так вот. Так, супс. Так. Вот, ребята, please subscribe. Вот, subscribe. Ну ладно. Ну, с вами был я, меня зовут Владимир. И всем пока.